Алло, алло, чё гуди? Алло, алло, гуди че? Сейчас еще не подняла она. Алло, алло. Алло. Алло, девушка, я Анвар. Анвар? Да. И что, я вас знаю? Сейчас узнаешь. А ваше имя как? Я думаю, что никак. Ну так в чем же дело? Слушай, Анвар, ты меня, кажется, запарила. Захватит звонить на этот номер. Откуда я знаю? Сходи. Ну, давай посмеемся вместе. Это, по-моему, ты Аида, да? Так? Аида ты, да? Аида. Нет, я иду. Мадина? Я Мадина. Мадина. Очень приятно. Очень приятно. Ой, взаимно, взаимно. Это самое. Чё? Я хочу с вами встретиться. Да ладно, и где же? К- Значит, я на нашей встрече, знаешь, сколько мечтала? Ты мне только позвонил. Маметка лишняя. Что? Маметка лишняя. Какой? Я особо не слышу. Маметка лишняя. Долбай. Да ладно. Все нормализовано. Мадина. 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 Все нормализовано. Да ладно. Я рада, что я могу тебе сказать. Я хочу с тобой в Маметкале встретиться. Где? В Маметкале. В Махмедкале? Да. Ну хорошо, давай вечером столкнемся в Махмедкале. Это во сколько? В какой день? В какой день? Сегодня вечером, давай? Сегодня? Да, давай. Во сколько? Во сколько? Где киоск? Ну, Киоск. Где киоск? Где киоск? да, возле того киоска, помнишь? Во сколько встретимся? 8 часов, я буду там тебя ждать, хорошо? Я ровно в 8 часов там буду. Где киоск? Хорошо, ну давай, и все позвонишься, давай, пока. Мне тоже хорошо. Пока. Мне хорошо, давай. Пока.